как есть, сейчас все равно пойдем в ту сторону, пятерками принесем и все. Что? Вот туда вернемся. Обязательно. Там местная, где грибов там дохуя нашел. Каких? Дима, я грибы не ем. Готовь, а ты можешь и не есть. Я не заставляю. Ну картошки с грибами. Ну не хочешь, я сготовлю. Я просто даже не заморачивался. Да вообще легко, Дим. Да, там мясо и тогда нужно будет, кроме картошки с грибами, что-то еще готовить. Мистер Киричи, стакан, мистер Лири, пачка дюкс, пачка рот, пас, пачки грамм, за шторкой чудеса, сука из Сибири. Никакого секса не хочу. Пожалуй, посчитаю свои деньги, потом не кажется. Какая-то мразь заложила мои кровные на серьги. Я сказал тебе красть, но не у меня же дура. Но не у меня же дура. Опять ты все перепутала, дура. О чем ты думала? Нет, нет, это не выстрел. Не жди его киса. Тут вряд ли получится быстро. Это не жизнь, это искра. Ты же боишься нажать на курок. Это видно, тебе так страшно. Все это не важно. Важно то, что я видел, как твоя пушка заряжена, не стреляет. Представляет, но не стреляет. Плашивый нарик вокруг летает. Считаешь бабки, я не считаю. Пушка заряжена, не стреляет. А вот стоит, но не стреляет. А шутка заряжена, подстрекает. Зуб подстрекает, зуб подстрекает. Все подстрекает, зуб подстрекает. Зуб подстрекает, сосет. И снова подстрекает, зуб подстрекает. Зуб подстрекает, сосет. За работу, а ты что думала? Если мне не хочется, значит не будет бутера. Но тебе не хочется, значит сиди у купола. Было пиздата, я видимо, что попутала. Объяснять-то. Каких три дня прошло, Дим? Ты чё, второй день сегодня? Зачем ты пиздишь на меня? Помню, мечтала о матовом мысле из класса. Да я играю, и это опасно. То есть ты хочешь сказать, что тебя насильно здесь держат? Не жди его, киса. Тут вряд ли получится быстро. Это не жизнь, это искра. Короче, неси мне сюда чай. Чая у меня нету. Отработай. Не хочется начать, сиди у купола. Купола пиздатая, видимо, чё попутала. Местными, что ли? Брат... Своими там. А с кем? С кем, братцы? А? С кем там, братцы? Там живешь, да, братья? Понял, это ломовод. Я только штаны подтянул. А что вы так на меня смотрите, отец родной? На мне узоров нету и цветы не растут. Понимаешь, чего стоит свободное мнение. Звенья собираются в длинные цепочки. Линия жизни становится точкой. Стручки и дни, стежок за стежком, шьют твое дело с душой и огоньком. Здесь за решеткой начальник, полковник. Моя свобода — это радиоприемник.
Я сейчас насос включу, мы наверху наберем. А, наверху? Ну, конечно. Это значит быть всегда одному. Выбирай, что тебе, суму или тюрьму. Никому просто так не дается свобода. Из нее нет выхода, и в нее нет входа. Сода для того, чтобы чай был черней. Понятно? Тогда и себе налей. Я участвую в каком-то сидячем марафоне. Хорошо, есть приемник в магнитофоне. Бочка его. Все, ну хватит. Воздух опанул. Ну, может, и дёготь догонит еще с нее, блядь, берёт она. Дёготь идет тоже. Так снимает нас. Погода отличная. Все идет по плану. Все идет по плану. Все идет по плану. А все идет по плану.
поехали, ну, летом едем зимой. Нормально. А что, здесь можно и Новый год встретить, елка есть? Ну вот, ребята, мы и в тайге. Где-то там дизель. Пока искал себе признание, был признан отцом двух малых суперпризмен. Пока искал свое призвание, был призван на службу детским капризом. Я без робота, без укоризны, но хлопоты не дают искать смысл жизни. Роботы-спасатели и тачки Дисней, злые птицы задали шоу-бизнес. Вот такие пироги. Дерни, дорогой. Ответьте.
сказать? Сына! Товарищи призывники! Дали! Фу! Вокруг тебя театр из аристократов, миленьких подруг и вольненных ребят. Собака писала, собака какала, собака села и заплакала. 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 Ты дорогу-то запомнил? Кудрявый, я лысый, как слышишь меня? Прием! Thank you.
на засолку хватит. Собака под утро лаяла. Я хочу найти ту самую собаку, что живет под лавкой, брошенную в парке, заглянуть в глаза. I'm a scat man. I'm a scat man. Чё, сын, встречай отца, с подарками пришел. Ты посмотри, посмотри. Неделю тебя уже не видел. Борода выросла. Дал отца. Конечно. А где маска? I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your... Я лучше не заявляю, что икра тебе не вкатывает, да? Хуйня. Ну что, нормальная икра? А, не нормальная. Трески. Ни вкуса, вообще ничего. Плохо тебе здесь кормят. Ты смотри, заботишься обо мне. Кинул мне банку икры. И че, сколько лет в тайге уже живешь? Я говорю, все лето нахуй. Но конвою плевать, так в тайге было видимо. Заряжаем бенге на своем сленге. Мама, не грусти, сына заработал деньги. Заряжаем бенге на своем сленге. Мама, не грусти, сына заработал деньги. Понимаешь, я этот весь твой негатив ему передать же не могу. Ему нужно лицо твое видеть. Масла нет? А вот с этого места поподробнее. Мне чай нахуй надо. Давай говори прям на камеру, что хотел ему сказать. Короче, неси мне сюда чай. Чая у меня нету. Отработай. Ну ничего, у тебя запросы. Чай это вода. Чай это лучше. Работа стоит, у меня даже чая тут нету. Вообще ничего нету. Парень в тайге. То есть ты хочешь сказать, что тебя здесь насильно держат? Сколько лет вас здесь удерживают? Лето нахуй. Надо звонить, что? Ну потому что это не серьезно. Их товар, бля, без чая сидит. За чай я еще поговорю. У меня все. Машина есть, просто продаю. Продаю машину Opel Rekord 1986 года. Не гнилая. Немцы раньше умели машины делать. Железо толстое. Задние покрышки 15 радиус, передние 14. По кузову все хорошо. Движка в порядке. Ну, цвет год какой. Я сказал год какой. А цвет?
Цвет красный. Лобовик новый, кстати, стоит. Вообще ни царапин, ни трещины нет. Короче, отличная машина. Да. И что, сколько за хочешь? За полтинник. За полтинник? Ну, Адам. Давай, торга уже. Телефон свой. Записывайте 8-9-57-66-90. Рассказывай, жалобы есть еще? Всего нет, хватает? Всего хватает. Режим не отказывай. Нет. Все, все, ты доволен, мы тебе чай принесли. Доволен. Мало только. Ну, хотя да, за это спасибо. Все, на ночь ты готов. Давай, держись. Целоваться будем, нет? Все, давай, удачи. Ты певцом хочешь стать, что ли? Ну-ка, спой что-нибудь. Давай, давай. Понеслай. Куда-то занесло меня. Какую-то дыру. Да какой чай? Ты чай. Шарики. Ты что-то мутишь, что кто-то ты постоянно веселый. Пася доставая траву. Люблю чай, как панда любит бамбук. Так же, как любит литрюк дуть траву. В чайной пухе без обмана, нет, это не трюк. Поставь чайник на плиту. При себе всегда имею десяток граммуль. Доверь составу из моих рук и битву. Расфасованный вес или спрессованный круг. Поставь чайник на плиту. При себе всегда имею десяток граммуль. Доверь составу из моих рук и битву. Расфасованный вес или спрессованный круг. Это чайный пьяница, имей в виду. Это чайные пьяницы. Чтоб в стекло нахуй не видишь. Давай бегом.
Тормози дерьмо, блядь, что ты перелазишь? Вот, все, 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 тихо, не суетись, не суетись, не суетись, вот так вот, стой. You're my heart.